пусть на варте обыщут нас начисто. И в барак надзиратель пришел. Мы под звуки гармошки наплачемся и накроем наш свадебный стол. Женишок мой, бабёночка видная, наливает мне в кружку тройной. Вместо красной икры булку ситную он помажет помадой губной. Сам помадой губной он не мажется, и походкой мужскою идет. Он совсем мне мужчиною кажется, только вот борода не растет. Девки бацают с дробью цыганочку, бабы старые горько кричат. И рыдает одна лесбияночка на руках незамужних девчат. Эх, налейте за долю российскую, девки заново выпить не прочь. Да за горькую, да за лизобискую, да за первую брачную ночь. В зоне сладостно мне и не мое дно, мужу вольному писем не шлю. Никогда, никогда не узнает он, что Маруську Белова люблю.